Все, 3 часа ночи еду на Дон. Воскресенье. Рассветает. Приехал, еще темно было. Холодно, зараза. Даже ноги в кроссовках подмерзают на земле. Возле реки прохладно. Сейчас только поклевка была, рыбка сорвалась небольшая, по-моему. Собрался, поеду домой. Дача прямо на берегу Дона. Так, вон вторая.
время первый час. Немножко рыбки поймали. Так что вот так вот. Парень еще сидит справа от меня. Утром приехал. Ну все, поехали.